Будем заменять сайлентблок крепления глушителя. Вот наш артикул. Это сам сайлентблок. Палец у нас на 13 мм толщиной. Смещаем сайлентблок, освобождаем место для нового. Потому что проще было это все дело одевать, смазочкой сделать. Теперь одеваем сначала на верхний. Отдели на верхний. Отдели на нижний. Так, старый даже снимать не буду. Он абсолютно здесь не мешает.